Здоров! Итак, сейчас я расскажу, как делать фокус заказное убийство 3.0. Итак, как сразу можно было догадаться, что нам понадобится 4 туза. Итак, берем нашу колоду. Можем помешать для начала. Итак, ложим наши сверху два туза так, чтобы когда мы их выкладывали, они же лежали и как бы смотрели на зрителя. Так, делим колоду на две части. Ну, приблизительно, на половину на половину. Ложим одного туза. Потом ставим брейк, ложим второго туза и накрываем колоду. То есть, когда мы снимем, карта окажется между двумя тузами. Итак, прикрываем, ну, делаем вид, что у нас никакого брейка. Просим сказать в любое время стоп. Например, стоп. Даем карту запомнить, все тут нормально. Просим второй раз сказать стоп. И если говорят стоп, уже когда мы прошли нашу, как бы, наш брейк, мы просто только проходим наш брейк, сразу отпускаем до конца. И так пока зритель не скажет стоп или до нашего брейка, или на нашем брейке. Например, вот стоп. Мы сняли наш брейк. Ложим нашу карту. И накрываем. И уже наша карта между двух тузов. Итак. Дальше мы выкладываем наших, как бы говорят, двух киллеров. Ну и начинаем рассказывать историю, что вот у нас есть там два киллера, которые там, переодеваются, когда выходят на новое дело. можно намолоть все что, что угодно. И просто берем, засовываем их в любые места в нашей колоде и закрываем. То, ну, одно но. Нужно вставлять настолько подальше от центра. Просто может получиться так, что э, туз попадет между нашими двумя черными тузами. Это все просто собьет. У меня уже бывало такое и не раз. Лучше куда-нибудь подальше от центра вставлять. Итак, мы ищем наши. Вот как видите, наш туз. Э, ищем наши два туза. Сейчас, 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 ищем, ищем. И только мы видим наших два туза, и если вот такое у нас получилось, что карта между двумя тузами, сразу эту карту прикрываем и пролистываем два туза. Если у вас эти случайно просто так вот две карты склеились, вот как в этом случае, то это еще лучше. Но желательно, чтобы быстренько задвинуть карту. Итак, вот мы показываем зрителю две обычные карты. Он как бы реально видит, что две обычные карты. Их тут не видно, что они двойные. И только главное, держите их крепко, чтобы не было, когда вы так вот махали, чтобы они не сдвинулись, чтобы не запалить. Вот такое вот дело. Потом мы берем просто и когда раз проводим обрубку, два проводим обрубку, и когда на третий раз мы просто делаем вот такое движение. Она вот уза на себя. То есть это кажется так, как будто бы карта реально, она так появляется неоткуда. И мы показываем уже нашу как бы карту. Вот такой вот фокус. тем кому понравилось, палец вверх, подписываемся на мой канал, смотрим другие обучения, комментируем видео, и если кому-то там захочется обучение какому-либо фокусу, пишите в комментариях, рассмотрю все варианты. Все, пока.